Сегодняшняя тема. ОАО «Авварус» отзывает из аптек лекарственный препарат «Мукалтин». Таблетки 50 мг номер 10, серии 120310 производства ОАО «Стимет-Сорб» из-за несоответствия требованиям нормативной документации по показателю «Средняя масса таблеток» и отклонения по массе. АЗАО «Иван-Чай» приняло решение изъять из обращения девясила корневища и корни. Сырье растительное измельченное, пакеты бумажные, 50 грамм, серия 010310, тоже из-за несоответствия требованиям нормативной документации. Чем опасно лечение травами, можно узнать здесь. Кроме того, по сообщению Росздравнадзора, из аптек должно быть изъято спазмолитическое обезболивающее Бесалол, таблетки номер 6, серии 51210 производства ООО «Фармацевтическая компания Здоровье». Все изъятые лекарственные средства должны быть уничтожены. Ставь лайк и подписывайся на наш канал.